那么胖，你就不要到处跳了，好不好？ฟูจะปีฟิวตัน
with the drinky drinks from our kitty cats. Meow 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 meow. No. И в обиде я не видел ни цветочка, ни куста. И в обиде я обидел и щеночка, и кота. Что ты сказал? Y'all, I gotta show you something really funny. I was wondering why the cats were so quiet. Lolo, who put you who put you in there? Pepe? У нас в бригаде всегда имеется вот такой сотрудник, рыжий кот, который всегда может выкопать вовремя ямку туда. В общем, как говорится, подговнить он всегда может. Но без него тоже никуда. Hehehe